на фоне, надо признать, того поражения, которое мы потерпели в районе Харькова, надо это признать. Потому что поражение имеет смысл, когда его признаешь и делаешь из него выводы. А если этого не делать и не признавать, то получишь другое поражение, может быть, гораздо серьезнее. Поэтому в этом смысле, я думаю, надо реально смотреть на вещи. Это действительно сложная ситуация, и надо понимать, что мы сражаемся с мощнейшим противником.